아멘. 샬롬 샬롬. Шалом, шалом. 오늘도 하나님이 우리에게 은혜를 주십니다. И сегодня Бог дает нам благодать. 자, 여러분이 함께 읽으신 말씀 역대상 12장 32절을 같이 봅시다. Давайте посмотрим слово, которое мы только что 볼륨 좀 받쳐봐요. зачитали. Первое Паралипоменон, 자, 12 이삭을 глава, 자손 32 중에서 стих. 시세를 알고 하였습니다. Сказано, что вроде Исахарова были люди, которые знали 자, 여기에서 이제 우리가 обстоятельства. 중요한 언약을 확인해야 되겠습니다. И здесь нам необходимо выявить важный завет. 이것은 이제 다윗 시대에 다윗이 왕국을 세워가는 가운데 일어난 일입니다. Это события, которые происходили тогда, когда Давид ставил царство свое в свою эпоху. 어릴 때 그 사무엘에게 기름 부음을 받은 다윗은 그 평생의 꿈과 또 해야 될 사명에 대한 고민이 있었어요. В детстве уже Давид был помазан Самуилом на царствование, и с тех пор он уже имел мечту и уже имел свои мысли. 언약을 받았다고 바로 성공하는 것이 아니라 우리가 성경을 통해서 렘넌트의 역사를 볼 때도 언제나 어려운 시간을 지내는 것을 보게 됩니다. Когда мы получаем завет, это не значит, что мы тут же будем успешны в этом. Нет. Если мы рассмотрим ремнанты в Библии, то нужно время для того, чтобы исполнилось все. 아니 다윗의 장인이잖아요. 사울 왕이 그렇게 자기 그 사위를 그렇게 못 살게 굴 수가 있어요? Разве может так случиться, что царь Саул, несмотря на то, что Давид был его зятем, так гнал его? 그 사울 왕은 결국 성취되지도 못할 욕심 때문에 자기 아들을 왕 세우고 싶은 마음에 그 사위를 그렇게 못되게 한 것이죠. Ну, на самом деле у Саула были другие собственные планы. Он хотел поставить на царствование сына своего, и поэтому так относился к Давиду. 사울 왕을 피해서 도저히 유대 땅에는 다윗이 살 수 없게 된 거예요. И так получилось, что из-за Саула Давиду невозможно было жить в Иудее. 그래서 원수 나라인 블레셋 땅 시글락에 이제 다윗이 숨어들게 되었습니다. И он был вынужден отправиться во вражескую страну к филистимлянам и спрятаться там. 이게 무슨 말이냐면 주변에서 하도 못 살게 그러니까 그 탈북이 아니라 탈남을 한 거죠. 그래서 김정은 밑에 가서 살게 되었다 그 말입니다. И получается, что речь идет о том, что ему было невозможно жить в своей стране, поэтому он стал жить в другой стране, во 그 вражеской. 남의 땅에 가니까 사울 왕이 쫓아가지를 못했어요. И так как он находился в другой стране, 그래, в той 1년 стране Саул не мог его уже 1년 преследовать. 4개월 만에 이제 헤브론으로 돌아오게 됩니다. И он возвращается через год и 4 месяца. 그래가지고 어떻게든지 이 다윗 왕국을 세워가는 메시지가 오늘 나온 메시지예요. И сегодня послание о том, как Давид ставит свое царство. 다윗에게는 두 가지 꿈이 있어요. У Давида было две мечты. 첫째는 이스라엘을 침입하는 블레셋을 막아내서 강한 나라를 세우는 겁니다. Первое – это освободить Израиль от влияния от нападков филистимлян и поставить крепкое государство. 이스라엘이 지금 남북으로 갈라졌거든요. 남쪽 유다와 북쪽 이스라엘을 통일시키는 거예요. И разделен был Израиль на тот момент. Южная Иудея и Северный Израиль. Необходимо было объединение. 그러니까 민족적이고도 국가적인 일을 감당해야 하는 중대한 사명을 천명으로 다윗이 갖고 있는 것이죠. И у него был завет, небесный завет, у него была миссия поставить единство. 그 꿈을 이루는 중에 우리는 이사갈 지파를 주목해서 봐야 됩니다. И нам необходимо обратить внимание в осуществлении этой мечты, обратить внимание на колено Исахарова. 자, 여러분 오늘 한 절만 보았지만 사실 그 위에부터 자세히 보면 좋습니다. Мы сегодня читали только один стих, но очень хорошо, если мы 자, зачитаем и 성경을 предыдущий. 펴셨으니까 12장 23절에 보면 유다 지파가 있습니다. В 12 главе, в 23 стихе, колено Иудина. 여기는 6,800명이 준비가 됐고요. И здесь сказано о 608 тысяч человек. 그러면서 계속해서 시므온, 레위, 아론, 또 베냐민, 에브라임, 므낫세, 이사겔, 스불렌, 납달리, 단, 아셀 이렇게 지파들이 나옵니다.
И дальше, начиная с 24-го, идет перечисление дальнейших колен, то есть Иудина, Симеоновых, Левиных и так далее. 근데 여기에서 이제 제가 주목하는 것은 시세를 알았다고 하는 표현이 있는 이사갈 지파입니다. И то, на что я хочу обратить внимание, здесь было колено, которое видело обстоятельства в мире. Это колено Исахаровых. 지금 다윗이 세우는 다윗 왕국의 그 시대적 흐름을 정확하게 알고 있는 이사갈 지파인 것이죠. Сыновья Исахаровы, которые знали ситуацию, которая в этот момент, в эту эпоху существовала. 쫄병이 아니라 뭡니까? 두목이 200명이라는 거죠. И их было 200, их было немало, их было 200. 시세를 안다는 말이 뭡니까? Что значит ведь знать обстоятельства мира? understand, 이해한다는 말이에요. 이해하는데 of the time, 시대의 of the times. Это понимание ситуации в мире на данный момент. 그러니까 시대를 보면서 시대를 분별하고 통찰하는 능력이 있다는 거. 이게 시세를 안다는 말이에요. Другими словами, это люди, которые знали, понимали, имели эту способность видеть эту эпоху и различать. 나를 향한, 우리를 향한 하나님의 뜻이 무엇인지. В чем заключается воля Божья относительно 그리고 меня, 그 일을 относительно 위해서 нас. 지금 내가 해야 할 일이 무엇인지. И что является тем делом, которым необходимо сейчас мне заняться. 필요하다면 나를 헌신하고 내가 희생을 해도 되겠다는 각오를 하고 있는 것이죠. То есть это провозглашение того, что если будет необходимо, я могу принести жертву из себя для того, чтобы разрешить ситуацию. 때를 아는 사람이요 마땅히 행할 것을 아는 그런 사람을 말하는 것이죠. То есть речь идет о людях, которые знают время, знают расписание. 자, 그렇다면 우리는 어떻게 이 시세를 분별할 것인가 하는 겁니다. Итак, таким образом, как же нам нужно различать нынешнюю эпоху, нынешние обстоятельства в мире? 특별히 우리는 전도자로 부름을 받았습니다. Мы получили уже призвание благовестников. 나 전도자를 못했는데요. Я не могу благовествовать, можете сказать. вы. 전도를 하고 못하고가 아니라 우리 그룹이 전도자 그룹이고 우리 자신이 전도자예요. Речь идет не о том, могу я или не могу. Речь идет о том, что мы уже являемся группой благовестников, и я уже являюсь благовестником. 여자로 태어난다는 것은 엄마가 될 자격이 주어졌다는 거예요. Если человек родился женщиной, то значит у нее уже есть право стать матерью. 자, 우리가 사역하는 가운데 그 전문성을 가질 때 우리가 전문 교회라고 했을 때 난 전문성 별로 없는데 할 수 있잖아요. Когда мы говорим о профессиональности и ставим профессиональную церковь, можно сказать, ну, я не имею такую специализацию. 가정에서 최고의 전문성은 엄마만큼 전문성은 가진 분이 누가 있어요? Если в семье есть мать, кто может быть более профессиональным в материнстве, чем сама мать? 생활의 중심이 엄마가 있는 거 아니에요. Потому что жизнь заключается в семье, 그러니까 우리가 в 현실을 маме. 이해 못하면 이 엄마 전문 교회를 너무 소홀히 하면 안 돼요. И если не понимать этого, то можно и не понимать, собственно, и церковь матерей. 자, 이게 바로 시세를 정확하게 아는 것입니다. То есть нужно знать обстоятельства мира. 저는 그 정통적인 신학교에서 신학 공부를 했습니다. Я закончил ортодоксальную семинарию. 학부과정 4년, 또 연구원 과정 3년을 마쳤습니다. Я учился 4 года и также заканчивал аспирантуру в течение 2 많은 лет. 신학책과 여러 그 서적들을 보면서 하나님의 뜻과 계획이 무엇인지를 찾았죠. Я читал очень много книг, очень много теологических книг, и я искал волю Божью. 그러면서 이 시대를 살릴 수 있는 시대적 전도 운동이 무엇인가에 대해서 중요한 답을 얻게 된 것이죠. И нашел очень важный ответ относительно того, что является тем благовествованием, через которое спасается эта эпоха. 성경을 관통하는 중요한 메시지 예수는 그리스도 그 언약이 확인된 겁니다. И утвердился в этом завете, в завете, которое объединяет всю Библию, что Иисус есть 이 Христос. 전도 운동을 위해서는 내 삶을 드려도 아깝지 않다는 믿음이 생겼습니다. И появилась та вера ради этого движения благовествования, ради которой я могу положить жизнь свою. 제가 발견한 시세였어요. Это то самое видение мира, которое я обнаружил. 그래서 다락방 전도 운동에 참여해서 지금 이제 우리 교회 안에서만 29년째를 진행하고 있는 것입니다. Но и также мы оказали движение Таракбан, и уже 29 лет находимся здесь.
자, 이번 주의 메시지는 3시대에 대해서 메시지가 나오고 있습니다. Итак, сегодня у нас тема «Благовестник, понимающий обстановку в мире». 우리가 시세를 알아야 3시대를 알 수가 있어요. Если мы знаем эти обстоятельства мира, то мы знаем и три эпохи. 우리는 모두 다 과거가 있습니다. Другими словами, мы знаем три эпохи, поэтому знаем и обстоятельства 과거는 мира. 지나온 시간을 말하는 거예요. У нас у всех есть прошлое, это 그 прошлое. 속에서 가장 중요한 것은 창세기 3장 문제에 걸려 있다는 것입니다. И самым важным в прошлом является то, что есть проблема 3 главы Бытия. 하나님의 형상으로 주신 에덴의 축복을 순식간에 사탄에게 속아서 빼앗겨 버린 것입니다. Это событие, когда человек в одно мгновение потерял все благословения Эдема в 3 главе, потому что был 그래서 обманут 사탄의 сатаной. 지배를 받고 죄에 빠져 있고 지옥 권세에 눌려 있는 것입니다. Поэтому человек находится под властью сатаны, поэтому человек находится во грехе и под властью ада. 이것은 액자에 꽂혀 있는 것이 아니라 이것이 우리의 양심을 건드려 가지고 내 삶의 상처로 남아 있는 것입니다. И это не то, что просто вот где-то стоит, нет, это то, что постоянно рождает раны внутри нас. 아버지가 잘못한 것이 아니고 환경이 잘못된 것이 아니에요. И в этом виноват не отец, в этом виноваты не обстоятельства. 오직 사탄이 만들어 놓은 시스템 속에서 우리가 속아서 고통받고 있는 것입니다. Мы находимся в системе, которую создал сатана, обмануты и находимся в ней и страдаем. 그런데 우리에게 복음이 전달됐잖아요. Но нам было передано Евангелие. 예수님이 그리스도 모든 문제 해결자예요. Иисус есть Христос, разрешитель всех проблем. 요한복음 19장 30절에 테텔레스 다 끝났다고 말씀하셔요. Иоанна 19:30 ведь сказано, совершилось, все совершилось. 근데 예수님은 끝났다고 하는데 우리는 아직 안 끝났다고 그래. Иисус говорит, совершилось, а кто-то говорит, нет, еще не все. 이제는 괜찮다고 그래도 내가 아직 안 괜찮다고 그래. Говорят, уже все, хорошо, а если сам человек говорит, нет, нехорошо, 무슨 차이일까요? какая разница? 믿음의 차이예요. Разница в вере. 믿어야 되는 거예요. Необходимо верить. 하나님이 그렇다고 하시면 나도 그렇다고 수긍하는 거예요. Если Бог говорит, что это так, значит, я принимаю это и говорю, да, 그게 우리의 это так. 믿음이에요. Это и есть наша вера. 만약 우리가 우리 죄를 자백하면 저는 미쁘시고 의로우사 우리 죄를 용서하신다고 말씀하셨어요. Ведь Он сказал, что Он уже простил наши грехи. 근데 죄는 값을 치러야 되니까 그냥 말로 용서해 주는 거 말 같지가 않아요 라고 우리는 스스로 말합니다. А мы сами говорим о том, что о, нет, это же только слова, нам нужно как-то самим разрешить эту проблему. 믿어야 되는 거예요. Надо верить. 나의 구원도 믿고 죄 용서도 믿고 미래도 믿는 거예요. Надо верить. Верить в мое спасение, верить в прощение 이게 грехов, верить в 믿어지면 будущее. 나의 복음이 내 인생의 발판이 되는 겁니다. И если мы будем в это верить, то мое Евангелие станет основанием моей жизни. 복음이 안 믿어지면 상처가 남는 거예요. Если нам не верится в Евангелие, то мы будем получать раны. 여러분 상처는 잘 보이지 않고 나타나지 않아요. Раны на самом деле не видны, они не проявляются. 근데 나이가 점점 들어가면서 그 상처 속으로 우리 자신이 끼어 들어가요. Но с возрастом так получается, что мы входим в эти раны. 자기 경험을 가지고 이건 이래서 안 되고 저건 저래서 안 되고 저건 저러면 망할 것이고 뭐 그렇게 자기 생각을 자극하는 거죠. И мы постоянно думаем о том, что, основываясь на собственный опыт, что так не получится, так тоже не пойдет. 나에게 괜찮은 것이면 저 사람에게도 괜찮다. Если для меня это хорошо, значит и для другого хорошо. 분명히 그런 문제이지만 문제는 그리스도께서 해결하셨고 나에게 복음의 자유가 있다. Конечно, есть проблема однозначно, но эту проблему разрешает Христос, и у меня есть 그래서 свобода. 우리가 샬롬 하는 И 겁니다. поэтому мы говорим шалом, шалом. 자, 그렇다 그러면 우리 지나온 과거를 복음으로 이해하면 상처가 축복이 되죠? Итак, если мы прошлое свое, прошлые раны 근데 будем 복음으로 산다고 рассматривать через 해도 Евангелие, 우리의 오늘은 상당한 무기력 속에 빠져 있습니다. значит, мы будем находиться, а если нет, то наше сегодня будет бессильным. 그래서 여러분에게 지금 전달된 축복이 우리 777 망대 또 여정 이정표의 기도를 전달해 준 것이. И нам сегодня передана молитва 777, молитва благословения, 7 башен, 7 путешествий, 7 указателей. 여러분 단어나 여러 진행하는 메시지 이런 것도 좀 힘들 수 있어요. Может так случиться, что некоторые слова, некоторые послания будут восприниматься сложно. 근데 자꾸 누려지면 좋아요. Но если мы будем наслаждаться этим, то хорошо. 여러분 알다시피 어저께 저 거제도 가서 이제 그 결혼식을 진행하고 왔죠. Как вы знаете, мы вчера ездили очень далеко, в Коде, там было бракосочетание. 그러면서 어떤 분이 이제 내가 어떤 차를 가져가고 목사님 가진 차
G80인데 그 기능이 많은데 뭐 크루즈 기능도 있고 이제 그걸 썼냐고 그러더라고요. И спрашивают относительно, да, задали вопрос относительно автомобиля, который мы используем. Использовали вы другой вид 한 автомобиля? 번은 제가 운전하는데 집사람 옆에 앉아서 막 이것저것 막 누르는 거예요, 그냥. 그래서 И однажды, когда я ехала, супруга сидела рядом и стала нажимать на кнопки. 여보 운전사는 나한테 다 이거 당신 왜 이거 막 누르냐고. И я спросил, я же за рулем, почему ты нажимаешь на все 이 кнопки? 기능을 누르면 편하대. И она говорит, ну, если использовать все эти функции, то будет хорошо, 당신은 комфортно. 편한지 몰라도 나는 익숙하지 않기 때문에 그거 누르면 겁나서 안 된다. Но ты, может быть, в этом и разбираешься, и поэтому комфортно, но я не разбираюсь, поэтому я боюсь и ничего не трогаю. 한 번에 신재명자님이 차를 타고 가는데 가만히 보니까 운전대에서 손을 놓고 있는 거예요. 고속도로에서. И однажды я ехал со служителем и вдруг увидел, что водитель оставляет руль. 아유 장로님 큰일 나요. 뭐 하는 짓이에요? 그랬더니 И я стал кричать, что вы делаете? Это опасно. 이게 목사님 요즘 좋은 차들은 좋아서 크루즈 기능이 있어서 나도 그냥 알아서 자기가 거리 맞추고 이렇게 비키지 않고 잘 운행한다는 거예요. И мне ответили, нет, ничего страшного, пастор. На сегодняшний день используется автопилот, и поэтому происходит автоматическое регулирование автомобилем. 제 차에도 그런 기능이 있습니다. В моем автомобиле тоже есть эта функция. 근데 장장로님이 안 가르쳐 주니까 난 쓸 줄을 몰라. Но так как меня не научили, я не умею этим пользоваться. 목사님 새 차를 갖고 오셨으니까 차의 기능에 대해서 알려드리겠습니다. Нужно было бы сказать, вот вам новая машина, и, пожалуйста, я сейчас 우리 최진관 обучу вас. 장로님이나 장장님이 내 차 옆에 타고서 이 기능은 이런 것이니까 겁내지 마시고 이렇게 자동으로 가는 거니까 이거 누르시면 크루즈 기능이 있습니다. 그다음에 이 브레이크 기능을 밟으면 발을 대고 앉지 않아도 신호등에서 딱 씁니다. 이거 해줘야 되죠. Необходимо ведь научить меня. Если вы нажмете на эту кнопку, то будет автоматическое регулирование. Если нажмете сюда, то будет такая-то функция. Необходимо научить меня. 그러니까 모르면 못하는 거예요. Но от того, что я не знаю, я не могу использовать это. 좀 알려주세요. Научите меня. 아유 목사님 똑똑한 사위들 그 사위하고 나하고 무슨 상관이 있어요? 나는 교회 장로님들이 더 중요하지. Мне говорят, у вас такие умные зятья, но какая разница? Надо, чтобы я этим владел. 우리 권사님 저기 병원에 입원하기 전에 그 사건이 있잖아요. Есть же было событие, когда наша Кунцаним попала в больницу. 어머니 저 집사람도 바쁘고 하니까 아무래도 내가 밥 세개, 국 세개는 나물 세개는 할 줄 알아야 되잖아요. 그랬더니 Я сказала, что супруга моя очень занята, я же тоже должен как-то учиться готовить. 알았어. 그러면 추석 지나고 그러면 가르쳐 주겠다 그러시더라고. И мне сказали, хорошо, ладно, пройдет праздник Чусок, и я научу. 추석날 쓰러지셨잖아요. Ну, в Чусок, да, прошел 내가 Чусок. 이 메시지를 여러 번 했잖아. Я ведь говорила об этом уже много 그러면 이 раз. 엄마 전문성을 가지고 엄마 전문 교회가 나한테 뭘 가르쳐 줘야 되겠어요? Итак, что может научить, чему может научить меня церковь профессионалов матерей? 아니 정복 선생님 가르쳐 줘야 될 밥 세개 하는 법, 국 세개 끓이는 법, 나물 세개 하는 법 나한테 전달해 줘야 될 거 아니에요. Необходимо, чтобы мне было передано это умение сварить 3 вида каши, 3 вида супа и так далее. 그게 우리가 말하는 팀 사역인 거예요. Это и есть командное служение, о котором мы говорим. 오늘 주일학교 하는데 보니까 뭐 부엌에서 뭐가 부시락부시락 쥐가 들어왔나 가서 보니까 우리 은미 장로님이 땀 흘리면서 뭘 열심히 하시더라고. Сегодня тоже, пока готовилась, смотрю, слышу какие-то звуки. Думала, что такое, мышь зашла. Нет, оказывается, наш Ацагнуним что-то там 분명히 производит. 저 양반도 자기 시집 올 때는 양말 하나 못 빨던 사람일 텐데 지금 뭐 우리 몇십 명 밥을 그냥 혼자 다 뚝딱 이렇게 해버린단 말이야. Да, и наш пресвитер делает все сам, самостоятельно, несмотря на то, что не мог постирать и свои 뭘 носки в свое 얘기하고 время. 있냐면 우리 777 기도가 어려워 보이지만 자꾸 익숙시키면 쉽다 이거예요. О чем я хочу сказать? Нам кажется, молитва 777 сложной, но нужно ее произносить, 오늘의 и она 무기력을 станет привычной. 뛰어넘는 성부, 성자, 성령 삼위 하나님의 보좌의 능력을 나의 것으로 땡기는 응답이라 이것입니다. И это ответ Бога Отца, Бога Сына, Бога Духа Святого, который превосходит нашу немощь. 요한복음 14장 13절에 너희가 내 이름으로 무엇을 구하든지 내가 행하리니 이는 아버지로 하여금 아들로 말미암아 영광을 받으시게 하려 함이라 하였습니다. Сказано, Иоанна 14:13, если чего попросите у Отца во имя Мое, то сделаю, и да прославится Отец в 자, Сыне. 요한복음 14장 14절에 내 이름으로 무엇인지 내가 구하면 내가 행하리라 하였습니다. И Иоанна 14:14, если чего попросите во имя Мое, я то сделаю.
무기력은 노력한다고 바뀌는 것이 아닙니다. На самом деле бессилие изменяется не потому, что мы 성부, делаем 성자, какие-то 성령, 삼위 старания. 하나님의 보좌의 능력이 내게 임할 때 바뀌어지는 것입니다. Оно изменяется не потому, что мы что-то делаем, оно изменяется потому, что на меня сходит сила Бога Отца, Бога 여러분이 Сына, 받은 Духа 최고의 Святого. 선물이 있다고 하면 복음 세천명이에요. Если у нас есть наилучший подарок, то 이것으로 это 기초를 подарок 삼고 3 небесных повелений. 기초 777 기도로 여러분 삶을 풍성하게 해야 됩니다. Это должно стать нашей основой, и наша жизнь должна процветать через молитву 자, 777. 우리의 미래를 가만 놔두면 반드시 불신자의 종로로 탑니다. Если мы оставим будущее, не будем прикасаться, то мы станем рабами неверующих людей. 앞으로 시대가 되면 직업이 많이 바뀌어진다는 것이죠. Мы ведь знаем, что впредь будет изменяться очень сильно картина мест работы. 제일 어려운 게 약사, 교사라는 거예요. И самым сложным, оказывается, станут профессии провизоров и преподавателей. 우리나라 사람들이 엄청 똑똑해졌어요. Наши люди нашей страны стали очень умными. 병원에 환자들이 오면 의사가 좀 벌벌 떤다는 거 아니에요. Очень страшно заходить в больницу, не так ли? 유튜브 가지고 공부를 다 해가지고 와가지고 의사가 모르는 새로운 치료 기법, 약 이런 거 다 알아가지고 이런 약 쓰십니까? 라고 물어본다니까. И поэтому они уже всю информацию находят в YouTube, приходят к врачу и дают ему информацию, которую даже он не знает, и дают ему информацию о лекарствах новых. 오늘 신재명 장로님이 새벽에 어제 밤에 전화를 이렇게 했어요. Вчера был звонок от пресвитера Шин. 이 친구는 뭐 말할 때 보면 이게 상당히 뭘 많이 깔아놓고 얘기를 이렇게 해. Это человек, который, когда если что-то говорит, у него очень долгое предисловие. 그래 그 안개석을 내가 잘 들으면 안개석을 잘 적어야 돼 이렇게. И поэтому мне нужно очень внимательно слушать, чтобы понять, о чем пойдет речь. 웃는 거 보니까 다 그렇게 이해하나 보다. Похоже, все. 그래가지고 뭘 Согласна 핵심이 со мной. 뭔지를 이제 빨리 지혜롭게 성령 충만해서 찾지 않으면 엉뚱한 거 짚어. И на самом деле, да, если упустить это ядро главное, то можно потерять без руководства Духа Святого. 여러분한테도 그래요? У вас тоже так? 그러는가 보다. 그 이제 개인의 특질이죠. Но это ведь его особенность. 우리 장장로님 말하는 것이 우리 인나 전도사님 말하는 거랑 비슷해. И похожие слова пресвитера Цанг и слова, как выражается Инна. 주어와 서술어가 없어. Нет подлежащего, несказуемого. 목적어만 딱 말해. Нет второстепенных слов, говорится конкретно только цель. 투가 가지고 목사님 좋잖아요? Можно сказать, о, пастор, 아니 это же 지금 хорошо. 이게 뭐 떡이 좋은 건지 이게 뭐 물이 좋은 건지 분위기가 좋은데 알 수가 있어야지. И поэтому мне нужно думать, что хорошо, то ли это, то ли то, то ли просто атмосфера. 그러니까 이런 건 잘 만났어. 우리 장장로님하고 인나 전사님하고 한번 이렇게 저 남문에 한번 갔다 오라고 시켜놓으면 서로를 잘 파악할 수 있을 것 같아. И поэтому, да, если мы в паре куда-то пойдем, то, скорее всего, мы очень хорошо друг друга поймем. 그러니까 신장로님 얘기는 뭐냐면 지금 대전에서 오늘 중요한 세미나가 있는데 내가 장로된 입장에서 이런 거 잘 안 가는데 가도 되겠습니까? 그걸 왜 물어봐? И также есть такой вопрос, к примеру, Шин спрашивает, пресвитер Шин, сегодня в Тадионе будет конференция, которая предназначена для пресвитеров, 아니, нужно ли 목사님이 мне пойти? 가라 그러면 장로복을 주일 어겨도 된다는 말이겠고. Другими словами, человек спрашивает у пастора, хорошо, 또 если 자기 я пойду 딴에는 туда? 장로로서 뭐 첼로도 해야 되는데 여러 가지 할 게 많은데 또 안 하면 미안하기도 하고. А с другой стороны, я пресвитер, я очень занят, и если я не пойду, то мне будет неудобно. 근데 제가 메시지를 지금 이거를 준비하는 중이었거든요. И на самом деле вопрос был, когда я готовился к проповеди. 미래는 가만두면 안 된다. Нельзя оставлять будущее просто так. 10년 후에면 약사 목 떨어진다. Потому что через 10 лет не будет профессии провизора. 세계 복음화에 필요하면 가라. Но если есть необходимость во всемирной евангелизации, то иди. 아멘하고 전화 빨리 끊었어요. Да, она сказала амин, и закончился разговор. 여러분, 이게 지금 여러 가지가 지금 시스템이 많이 바뀌어 시세를 알아야 되는 거예요. Система очень быстро меняется, поэтому нужно видеть обстоятельства. 이거 우리는 이제 메시지를 듣고 있으면서
우리는 세계 복음화의 약속을 딱 잡고 있기 때문에 우리는 문제될 게 없습니다. А мы слушаем сейчас послание, и мы все держимся за всемирную евангелизацию, поэтому у нас нет проблем. 여러분 살고 있는 아파트를 중심한 이 지교회를 꾸준하게 언약 잡고 누리세요. И у нас есть у всех, да, свои дома, и это может стать поместной церковью. Будем наслаждаться этим заветом. 내가 할 수 있는 기능 RUTC를 가지고 자꾸 활용을 자꾸 해보셔야 돼요. Необходимо иметь собственное RUTC, то есть то дело, которое я могу сделать и постоянно развивать его. 자, 우리 윤희 장로님의 뭐 섬김 RUTC. К примеру, Юни Цангнуним – это RUTC, которая служит. 우리 유옥순 장로님 지금 용돈 RUTC가 지금 필요한데 지금 막 자꾸 넘어지셔가지고 아프신데 빨리 회복이 되셔야겠죠? У нас есть пресвитер Йоксун, и это пресвитер, который дает деньги ремнантам, но будем молиться за ее здоровье. 그러니까 여러분이 하고 있는 것이 작은 것 같지만 작은 것이 아니에요. 그 작은 것을 지속적으로 자꾸 유지해 나가셔야 됩니다. Кажется, что мы занимаемся маленькими делами, но необходимо в постоянстве совершать эти 자, дела. 우리가 시세를 알아야 이 역사적 흐름, 성경적 흐름을 알아야 시대를 알 수 있다 이 말이에요. Нам необходимо знать обстоятельства мира, необходимо знать эпоху, и тогда мы будем знать течение. 자, 시세를 아는 조건은 언약 잡았기 때문에 꼭 기억해야 됩니다. И от того, что мы держимся за завет, нам необходимо обязательно понимать, в чем заключается сейчас 우리는 어떤 обстоятельства 상황이 мира. 일어나도 이유가 없습니다. Что бы ни случилось, у нас нет каких-то своих целей, 교회를 살려야 하기 때문에 그렇습니다. потому что нам необходимо оживотворять церковь. 이제 우리 교회가 창립 29주년을 맞이하게 되었습니다. Да, и наша церковь будет праздновать свое 29-летие. 저에게는 여러분과 함께 이렇게 오래 신앙생활하면서 축복을 누려온 것이 너무너무 감사하죠. И я очень благодарен, что в течение всего этого времени вместе с вами мы шли и наслаждались благословениями. 제가 작년에 좀 헷가다 했나가 봐. В прошлом году, по-моему, я немножечко ошибся. 우리 다음에는 내가 오래 같이 생활한 사람 금반지 해준다고 내가 실언을 한 것 같아요. Да, и я, кажется, оговорился, хотел подарить золото. для 그런 건 тех, 좀 кто- 잊어버리면 어때? 꼭 기억해가지고 목사님 때가 되었습니다. 이래가지고 손가락을 만지는 거예요. Да. И думал, что все забыли, но нет, мне уже стали напоминать об этом. 그래서 올해는 말고 30주년 할 때 합시다. И тогда я сказал, нет, ну давайте не в этом году, 안 а когда 주겠다는 게 будет 주겠다는 거 30주년 때 그러면 30년 한 사람 주기로. 30, давайте тогда к 30-летию. То есть этот подарок будет тому, кто служил в 그러면 течение 나하고 30 лет. 이미심, 정주회, 정주리 요거밖에 없네. Но тогда останется только, да, я, супруга и 2 мои дочери. 다른 분들은 할 수 없지만 30년 될 때까지 기다렸다가 30년 되는 해에 해주도록. Ну, остальным надо будет подождать до 30 лет. 어떻게 불만 없죠? 어떻게 하면 되겠어요? 20년? 20년으로 그럼 맞추자고 그 이따 당에 한번 해봐야 될 것 같습니다. Кто против? Да, есть против, давайте 20 자, лет. 이게 우리가 이제 사실 우리 교회를 잘 지켜오느라고 우리 장로님들의 많은 헌신과 눈물과 기도와 그 봉사가 있었죠. На самом деле есть та деятельность, благотворительности, которую вела все это время наша команда 이유가 пресвитеров. 없는 거 참 감사하죠. На самом деле это очень хорошо, что нет своих 또 целей. 이유를 아니까 이유가 없어요. Но на самом деле мы знаем причину, 내가 поэтому у 노예가 нас нет 됐다, причин. 감옥에 됐다, 뭐 포로로 잡혀갔다. 그래도 이유가 없는 거예요. Казалось бы, я нахожусь в плену, я нахожусь в рабстве, я нахожусь в колонии, но нет каких-то причин. 전능하신 하나님의 주권을 가지고 일하신다는 것을 믿기 때문이죠. Это происходит потому, что всемогущий Бог, Творец, со своим суверенитетом действует в нашей жизни. 뿐만 아니라 시세를 알기 때문에 이유가 있습니다. Ну и более того, от того, что мы знаем 우리의 이유는 обстоятельства 뭡니까? мира, есть причина. В чем заключается наша 세계복음화입니다. причина? Это всемирная евангелизация. 우리의 가치는 세계복음화 속에 찾아지는 거예요. Ценность наша обнаруживается во всемирной евангелизации. 자, 세 번째로 시세를 아는 전도자는 렘넌트를 세웁니다. И следующее, третье, тот, кто знает обстоятельства мира, ставит ремнантов. 렘넌트는 그루터기예요. Ремнанты – это святой остаток. 나무 밑둥이란 말이에요. Это остаток святой. 그러면 новые 나무 ростки. 밑둥은 누굽니까? Кто такие ростки? 우리 Остаток. 어른들이죠. Остаток также 아버지, мы. 어머니, 할머니, 할아버지가 바로 렘넌트요 그루터기인 것입니다. Остатком, святым остатком являемся также мы, родители, отец, 이사야 6장 мать, 13절에 дедушка, 말하는 것처럼 бабушка. 눈에 보이는 그루터기 그것이 바로 남은 자입니다.
Тот самый остаток, о котором говорит, о котором говорит пророк Исаия, и 자, есть 우리 ремнант. 누가 남은 자인가? 복음 가진 자가 남은 자예요. Кто такой остаток? Это тот, кто имеет Евангелие. 복음의 능력 가진 자가 남는 자예요. Тот, кто имеет силу Евангелия, является тем, кто остается. 복음의 문화를 만드는 것이 바로 남을 자예요. 남을 자. А тот, кто создает культуру Евангелия, является тем, кто останется. 복음 후대를 키울 자가 남길 자예요. А тот, кто будет взращивать ремнантов в Евангелии, является тем, кто будет оставлять. 이게 러시아 말로 이게 구분이 됩니까? 네. 구분이 됩니다. 자, 그래서 우리가 렘넌트 3평생식을 하는 겁니다. И поэтому мы отправляем ремнантов. У нас есть 3 послания для ремнантов 어제 우리 на 윤선아 всю 장로는 жизнь. 결혼식에 가서 이 결혼식이 아니라 이건 결혼 파송식이다. Вчера у пресвитера Юнсена было бракосочетание, но это не просто бракосочетание, это 렘넌트 церемония отправления. 3평생식이 반드시 진행되는데 Это отправление. 달란트 찾아주는 성인식, Первая церемония – это церемония совершеннолетия, когда обнаруживается талант. 전문성을 갖게 하는 사명식, И также следующая церемония миссии, когда обнаруживается 삶의 специальность. 응답을 이루는 파송식. Ну и также церемония отправления, 그래서 когда обнаруживается ответ жизни. 돈을 벌어서 11조를 낼 때에 진행하는 직업 파송식. Ну и следующее, когда человек начинает работать, то идет отправление, церемония отправления на работу, чтобы человек мог приносить десятину. 우리 교회는 구체적으로 우리 오예림 집사님이 하나밖에 안 한 것 같아. А в нашей церкви, похоже, только один диакон был отправлен. 우리 진영 집사님 이제 아기 빨리 키우고 가서 직장 다시 복귀해서 들어갈 때 직업 파송식 하자고. Да, и когда наша молодая Типсаним взрастит детей, отправится на работу, мы тоже совершим эту церемонию отправления на работу. 그럼 저는 아멘 했어 안 했어? 들었어요 못 들었어? 안 했어? 입 꽉 다물고 있어? 할 거야 안 할 거요? 아직 교육이 잘 안 됐구만. 자, 뿐만 아니라 임직 파송식. И следующее отправление, церемония, церемония, на которой ставится на служение в церкви. 우리 교회는 대한 예수교 장로회예요. Мы являемся христианской церковью пресвитерианской. 장로회라는 것은 장로들이 모이는 회라는 말이에요. Что значит пресвитерианская церковь? Это церковь, где собираются пресвитеры. 골프회 이렇게 하면은 테니스 채 들고 가면 돼요, 안 돼요? Если мы говорим о, к примеру, ассоциации гольфистов, то нельзя идти туда вместе с ракеткой теннисной. 자전거 동호회 그런데 오토바이 타고 가면 돼요, 안 돼요? Но нельзя идти на мероприятия велосипедистов на мотоцикле. 장로회 그런데 집사들이 모이면 돼요, 안 돼요? А когда идет собрание пресвитеров, могут ли собраться диаконы? 그러니까 우리 구원은 예수 그리스도로 받지만 우리 삶은 장로로서 사는 것이다. Мы получили спасение от Иисуса Христа, но наша жизнь является жизнью пресвитеров. 그래서 제가 어제 임마누엘 거제고서 헐랑 뒤집어 놓고 왔어요. И вчера я навел много шума в церкви Эммануил в Коде. 우리 교회에서 윤선아 장로를 장로 임직해가지고 부산에 보냈더니 그때 부산에는 여자 장로님 하나도 안 세웠을 때야. Почему? Потому что когда мы поставили в нашей церкви пресвитера Юнсена, отправили в Пусан, то в Пусане был порядок, что женщины не могут быть пресвитерами. 신문에도 보면은 윤선아 장로 이름이 없어. И посмотрел, да, в газетах, и там тоже нет ее имени. 내가 부하가 나가지고 그냥 어제 임마누엘 거제 주보를 갖고 왔어요. Я был возмущен, и поэтому принес и программку. 봤더니 귀퉁이에 협동 장로에 붙여놨더라고. И увидел, что там написано не просто пресвитер, а совместный пресвитер. 그래서 내가 윤선아 장로를 시집 보내놓고 빠이빠이 하면 안 된다. И я сказал, что нельзя просто отправить замуж пресвитера и сказать бай-бай. 어쨌든 임마누엘 거제교회 협동 장로님이니까 멜보른에다가 이 지교회를 파송시켜라. От того, что это является пресвитером, она является пресвитером и отправляется в Мельбурн, необходимо 임마누엘 отправить ее в 거제교회에 Мельбурн. 멜보른 지교회가 생기는 거다. И тогда это будет поместная церковь в Мельбурне, поместная церковь от церкви Эммануил Коде. 저는 이거 옛날부터 가진 하나님의 생각이에요.
У меня постоянно эти мысли, которые я получила от Бога. 그래서 우리 양다영이가 워싱턴 갈 때도 마찬가지입니다. То же самое было, когда наш Ян отправлялся в Вашингтон. 우리 교회 빨리빨리 하고 잊어 가는 것이 아니라 우리 교회의 지교회 멤버가 그쪽에 가가지고 그 교회에 같이 협력해서 연합사역을 하는 것이죠. То есть это не тот случай, когда мы сказали просто бай-бай и отправили в Америку. Нет, она отправилась в Вашингтон и стала отправленным человеком, и поэтому она стала совместным служителем нашей церкви и церкви в Вашингтоне. 물론 거기에서 협력하고 헌금도 하고 봉사도 모든 걸 다 하지만 성령으로 연결되는 끈은 지교회 속에서 연결되게 하는 것입니다. Конечно, она служит там, она приносит богослужение, она делает все, но Духом Святым происходит та самая нить, связующая 그러면서 нить. 결혼 파송식 하는 거예요. И поэтому мы производим отправление брака. 그러니까 이제 제대로 된 삼평생식 하려면 우리 8명의 성인식한 렘넌트들이 얼른 사명식하고 파송식도 해야 돼요. И от того, что мы являемся той церковью, которая проводит это правильным образом, уже около 8 ремнантов будут подготавливаться к церемонии совершеннолетия. 양이삭, 장현태 우리 렘넌트를 이렇게 집사님들 이제 직업 파송해야 되지 않겠어? И также многих наших верующих тоже необходимо приглашать на церемонию отправления на работу. 포럼 좀 해보시고요. Давайте обсудим это, проведем форум. 그러면서 이제 중요한 결혼 파송식도 해야 될 것입니다. Ну и, конечно, очень важно проводить отправление брака. 그러니까 의미가 있고 하나님의 계획이 발견되는 거잖아요. В этом есть большое значение, и в этом проявляется план Божий. 이게 바로 우리 어른들이 이미 터를 닦고 놓은 믿음의 터, 복음의 터 위에서 렘넌트들이 이제 드디어 새순이 일어나는 것입니다. Это тот самый путь, который готовят взрослые, и на котором появляются ростки ремнантов. 이 순이 일어나면 여기에서 어떻게 해요? 문화가 이루어져야 돼요. Когда появляются эти ростки, новые ростки, необходимо, чтобы появилась культура. 우리 교회만 갖고 있는 좋은 복음 문화가 많이 있잖아요. У нас ведь внутри уже нашей церкви есть очень много моментов хороших, евангельских. 근데 이거를 잘 안 누리시는 것 같아. Но мне кажется, что не очень наслаждаетесь вы этим. 복음 세천명을 살면서 진짜 즐거움으로 막 누리셔야 돼요. Необходимо наслаждаться, радоваться, наслаждаться молитвой 3 небесных повелений. 렘넌트송 부르기, Мы поем песню ремнанта. 또 하루하루 노래 부르기. Мы также поем песню «Хару-хару» каждый день. 어제도 차 타고 가면서 내가 하루하루 감사하네 했더니 어머 기다렸는데 이제 나왔네. 아니 왜 기다려? 자기들이 부르면 되지. Вчера тоже, пока мы ехали, долго ехали, пастор стал петь, и ему сказали: «О, ну наконец-то вы запели». 렘넌트 삼평생식 하기. Да, и ремнанты также 우리 должны 하준이 이제 가을에 해야 되니까 얼른 준비해야 됩니다. подготавливаться к церемонии 하준이 отправления. 삼평생 하는데 목사님이 돈이 한 200만 원은 줘야 되는데 어떡하지? 지금 하는 기도하고 있어요. 주면 주고 없어 안 주면 안 줄 거니까 네가 기도해. 200만 원 받을지 말지. Церемония отправления ремнантов в жизнь – это очень важно. Нужно подготавливаться, также подготавливаться 자, надо 우리 앞에 финансово. 보면 치유의 뜰, 237의 뜰, 서밋의 뜰이 있습니다. У нас, вы видите, есть двор исцеления, двор саммита, двор 237. 우리는 말씀을 듣고 멀리 있는 것이 아니라 눈앞에 다 있습니다. Мы слушаем Слово, и то, что мы слушаем, оно находится не где-то далеко, оно здесь перед нами, 이게 перед 교회의 нашими 셋들이에요. глазами. И это как раз-таки сеттинг нашей церкви. 예, 치유의 뜰도 있지만 실질적으로 인나 전도사님이 러시아 약사입니다. И у нас также есть церковь исцеления, и она является провизором. 그래서 한의원에서 오래 근무했어요. Ну и также долго работала в церкви, в больнице восточной 맥도 медицины. 잡을 줄 알고 침도 줄 줄 알아요. Она может считывать пульс и может ставить иглы. 그래서 우리 렘넌트의 뜰에다가 우리 그 이렇게 안마 그 침대도 사놓고 그다음에 카바도 해놓고 여러 가지 시스템을 다 갖춰놨어요. И поэтому мы подготовили кушетку в во дворе ремнантов, и уже все подготовлено, и кушетка, и то, чем работать. 그래서 우리 치유 한방 그 마사지인데 이 마사지라는 거 함부로 쓰면 안 되니까 우리 그냥 치유의 그냥 이런 것으로 치유라는 말도 쓰기 어렵고 그냥 우리 추나 이런 그 회복하는 이런 걸로 해야 됩니다. И есть процедуры восстанавливающие. Нельзя это назвать массажем, можно сказать 근데 우리 техникой 마사지는 Мичуна. 이렇게 막
중국 사람들이 꾹꾹꾹 눌러줘서 시원한 이런 느낌을 많이 받았기 때문에 이 전사님이 해주는 건 на도 이제 2번 해봤는데 이렇게 부드럽게 보니까 기혈을 풀어주는 위주로의 마사지예요. Мы привыкли к другой технике массажа, китайской, когда очень сильно активируется все 그리고 тело. 침도 이렇게 주고 이렇게 하니까. Ну, проповедник делает легкие техники, работая с каналами и с точками, и также ставит иглы. 제가 그날 저녁에 마사지를 받고 집에 가서 딱 쓰러졌는데 아침까지 잘 잤어요. Да, я получил процедуру, поехал домой, просто свалился и спал до 그러니까 утра. 저희 집사람이 왜 이렇게 오늘 잠을 잘 자냐 그러더라고. И жена моя спросила, почему ты сегодня так хорошо спишь? 마사지 받고 왔다고 안 그랬어요. Но я не сказала, что я получил процедуру массажа. 그러니까 여러분들 기회가 되면 하시면 좋을 것 같아요. И поэтому очень хорошо всем пройти эту процедуру. 근데 이제 우리끼리 하는 거지만 인나 전세 여기 와서 그냥 봉사만 하기에는 우리가 여러 가지 대접을 못 하니까 한 번 할 때마다 우리 3만 원씩 이렇게 서비스를 내드리는 것도 좋겠다 싶습니다. Ну и очень хорошо, чтобы все прошли процедуру и чтобы была какая-то польза, была оплата. 자, 이제 определенная. 숲이 이 새순이 자라면 숲이 됩니다. Итак, когда растут ростки, появляется лес. 이 숲을 이루어져야 생명이 나타나게 되는 것이죠. Необходимо, чтобы вырос этот лес, тогда будет жизнь в лесу. 자, 우리 교회는 많은 렘넌트들을 키우고 우리도 은혜 받고 있기 때문에 굉장히 중요한 축복이 일어나고 있습니다. В нашей церкви очень много ремнантов, мы взращиваем их, и поэтому мы очень благословенны. 여러분 우리 예배 드릴 때 우리 열정을 가지고 참여해 버릇해야 됩니다. Когда мы приносим богослужение, мы должны приносить его с горячим сердцем. 우리 결혼식 갈 때는 일부러 좋은 옷 찾아서 입잖아요. Конечно, когда мы проводим бракосочетание, мы ведь очень 여러분 наряжаемся. 예배하러 올 때도 이렇게 좋은 옷 찾아 입어 버릇해요. Ну и на богослужение также необходимо приходить, иметь этот дресс-код. 은미자노님 영희자노님 얘기하라고요. 여보 나 교회 가는데 입을 옷이 없어. Кто-то может сказать, ну я иду в церковь, мне не во что одеться. 그래? 예배에 필요한 옷이라면 내가 기꺼이 이렇게 이거 받아야 됩니다. Я буду удивлен, да, так, но если это одежда для богослужения, я обязательно обеспечу этой одеждой. 제가 이렇게 보니까 우리 예배에서 가장 열정적으로 예배하는 거 우리 서은이야. И я смотрю, что Соун у нас очень горячо приносит богослужение. 서은이 찬송이가 나오면 엉덩이를 실룩실룩 이러면서 좋아합니다. 이게. И также даже 이게 когда, 바로 열정적으로 예배하는 거죠. и когда прославляет, она прославляет всем своим телом. Это и есть горячее 자, прославление. 내가 행복한 느낌으로 예배를 드리고 말씀을 받고 아멘 하게 되면 어떻게 됩니까? 나는 그때 치유가 이루어지고 그때 서밋이 되는 겁니다. Если я получаю слово, если приношу богослужение, если я счастлив, наслаждаюсь и говорю аминь, это и производит 자, исцеление в 여러분 이제 нас. 금토일 시대가 열렸습니다. Да, уже открылась эпоха пятницы, субботы, воскресенья. 금요일은 영적 축제로 포럼 치유 회복의 시간입니다. А пятница – это день фестиваль, духовный фестиваль, когда мы слушаем слово, делимся форумом. 이제 금요 치유 학교가 진행되는 거죠. И также в пятницу у нас школа исцеления. 이때는 셋들 중심으로 237 치유 서밋 이런 것들이 진행될 것입니다. И по пятницам, да, будет проходить как раз-таки работа с 3 дворами. 자, 우리 토요일은 이제 핵심 있는 시간이지만 렘넌트 망대를 준비하는 겁니다. А в субботу день, когда мы получаем основное богослужение, и это день, когда мы подготавливаем ремнантов. 주일은 말씀, 기도, 증거의 흐름을 확인하는 시세를 확인하는 시간표. А воскресенье – это день, когда мы утверждаемся в слове, в молитве и находимся в этом течении, мы открываем это течение. 이사갈의 헌신과 중심이 다윗 왕궁을 세우는데 크게 일조했습니다. И для Исаака также было заключено, для колена Исаака было также понятно то самое движение, центр внимания Давида. 우리의 진정한 축복은 시세를 알고 복음 전하는 교회의 장로님으로 존재하는 거. 이게 바로 시세를 아는 겁니다. На самом деле, то, что мы являемся уже пресвитером церкви, который знает обстоятельства мира, это уже большое благословение. 근데 가만히 있는 것이 아니라 거기서 나오는 말씀과 하나님의 언약을 나의 것으로 잡아서 내 삶이 하나님의 응답 속에 세워지는 것입니다. И мы не просто спокойно сидим, мы находимся в Слове, мы разбираем Слово, мы обнаруживаем ответы, и эти ответы взращивают нашу жизнь. 그럼 우리 안에서 양육받는 우리 렘넌트들이 앞으로 큰 숲을 이루는 큰 응답을
씨앗으로 나타나게 되는 것입니다. И ремнанты, которые взращиваются через нас, они как раз-таки станут тем самым большим лесом, где будет происходить жизнь. 우리 당회에서 다음 주 중요한 행사를 두고 이제 담당자들을 세워서 축하 행사도 가지려고 합니다. И на следующей неделе у нас будет праздник, фестиваль, праздник, день рождения церкви, и будут назначены ответственные. 그러니까 즐거운 감사가 회복되어지고 우리 성도들이 새롭게 또 30주년을 바라보는 증거 있는 시간이 되기를 축복합니다. Пусть это будет время, которым будет засвидетельствована наша радость и наше благодарение. 하나님 아버지께 감사와 영광을 돌립니다. Бог Отец, благодарим Тебя и славим Тебя. 시세를 아는 전도자가 되게 하시고 Сделай так, чтобы мы были благовестниками, которые знают обстоятельства мира. 3시대의 응답을 누리게 하여 주옵소서. Пусть мы будем наслаждаться ответом 3 эпох. 응답 가진 전도자로서 다음 시대를 준비할 수 있도록 축복하옵소서. Благослови, чтобы мы были теми благовестниками, которые имеют ответ и оживотворяют эпоху 흩어져 будущего. 있으나 말씀에 집중하는 모든 가족들을 축복해 주시고 Пусть будут благословлены все семьи, даже если мы находимся рассеяны. 건강과 치유의 시간이 되게 하여 주옵소서. Пусть мы будем в слове, пусть будет время исцеления и здоровья. 예수 그리스도의 이름으로 기도드립니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.